Александр Иванович да. э, Романюк, доктор политических наук, профессор э, Академии Культуры. Культуры Ну, во-первых, я хочу оппонировать э, молодому ученому Аксентьеву, да, он предложил значит, проводить выборы ну, забыл, по региональным округам. Так вот смотрите, что было бы, если бы сейчас выборы проводились по региональным округам но с 5% барьером. В девяти областях значит, прошла бы, прошел блок, из них пять это первое место занял. В восьми округах прошла бы Компартия Украины и в шести округах сильная Украина. Понимаете, то есть совсем другой расклад был бы в Верховной Раде, потому что они КПУ, вы знаете, они сильная Украина, они не прошли процентный барьер. И у меня ну, такое большое опасение, что могли бы создать прочную правительственной коалиции в этих условиях, или не могли, если учесть еще и Ну а теперь, значит, да, вот особенности выборов. Вы знаете, вот о чем мне сказали. Меня поразила э, социология этих выборов. Ну, во-первых, очень были сильные расхождения между э, данными авторитетных социологических структур, очень сильно, то есть как то дезориентация. А во-вторых, очень большая динамика была. Ну, может, эти вещи и связаны, потому что если там публикуются два исследования, а одно там где-то на пять дней позже, то уже могу сказаться на этом. Вот. И причем вот такие тенденции были. Тенденции значит, резкого падения. Вот. Это блок Петра Порошенко, потому что вначале ему давали около 40% мест. Вот. Ляшко, тоже районная Ляшко, значит, второе место там по некоторым исследованиям давали. А с другой стороны, значит, резкий рост. Это и Народный фронт, вот, э, оппозиционный блок и Самопомощь. Вы знаете, мы 5 сентября, вот, тоже Харьковские политологи собрались, нас попросила местная организация Самопомощи, и никто тогда не сказал, то есть мы сказали, вы не пройдете, понимаете, никто. Шесть человек было, ну, самые такие авторитетные политологи Харькова, и никто тогда не давал, самопомощи не дал, не сказал, что она пройдет, понимаете. Вот. Ну, если самопомощь, вот хотите, у меня аналогия э, с партией зеленых на выборах 98-го года. Тоже никто не давал, а потом она прошла, по-моему, процентов набрала, да. А когда стали выяснять, а почему, социология не показывала, Оказывается, что основная масса, которая голосовала за партию зеленых, это были те, которые не показывали, не знали за кого голосовать. А потом они определились. Вот. Ну, теперь более по Харькову. Вот. Ну, я согласен, что с одной стороны, как бы, ну, вот такие результаты неопределенные. Да? С одной стороны, Харьковская область одна из пяти партий, где я первое место занял оппозиционный блок, фактически те же регионалы, которые там изменили бренд. Да? Вот. А с другой стороны, все-таки действительно значит, возник паритет, паритет между, вы говорили, Майдана, силы Майдана Антимайдана, я бы так сказал, между патриотическими силами и теми силами, которые... Ну, не хочу сказать, что совсем антипатриотические, но что-то не занимают этих позиций патриотических. Пророссийские. Да, пророссийские. Хотя они сейчас тоже не очень стараются завалировать. Вот, ну почему? Вот я анализировал. Ну, во-первых, административный ресурс. Вот мы говорим, не использовался. Но, видите, у нас же два было ресурса. Один э, это ресурс, который представляет администрация областная, то есть это которые сейчас занимают патриотические силы. Вот, это новые люди, ну, другие наверное, принципы, и то, что и команда еще не сложилась, то есть они слабо действовали. Но, ну, извините, ресурс, который применяли органы местного самоуправления, а у нас полностью контролируют органы местного самоуправления, это бывшие регионалы или настоящие регионалы, я так еще не понял, ее совсем распустили эту партию, или не совсем распустили партию. Очень сильно она действовала, вот это, значит, административный ресурс этой системы. Ну, во-первых, Керносу удалось совсем левого э, значит, кандидата провести Хмутыни. Какое отношение к Харькову он имеет? Это Макеевский, я его лично знаю, да, он всю жизнь в Он привез, значит, стал рекламировать эти билборды, где они там обнимаются, и все, и Хамутыник прошу, да, это уже говорит. Вот, да, конечно, вот этот э, то, что у нас по мажоритарным округам такое сложилось, ну, в какой-то степени, в какой-то степени обусловлено, что не смогли да, вот, патриотические силы договориться. Но вы знаете, это вот больше касается округа 168. Вот я там живу. Вот, у меня было три э, моих личных знакомых, хороших, которые баллотировались по этому округу. Я определился уже в кабине. Оба, все они с патриотических позиций, хорошие ребята, все достойны занять место в Верховной Ради, но <laughs> надо было выбирать. Они не смогли договориться. Я только войдя в кабину, все-таки <laughs> решил за кого. И если бы они договорились, то победителем был бы представитель патриотических сил. Да? Потому что вот я посчитал значит, представители блока Порошенко, Самопомощи и Народного фронта, они вместе получили 41,53% голоса. А там прошел бывший регионал Писаренко, всего лишь 30,98%. То есть они бы на 10% больше голосов. Хотя это не везде. Вот в четырех округах Харьковской области, вот эти бывшие регионалы, которые самовысовываются, они получили больше половины голосов. Да? А еще в двух округах они около половины голосов получили. Поэтому, ну, даже если бы там они объединились, эти кандидаты, все равно уже сделать ничего нельзя. Но в сельской местности больше работает и административный ресурс, вот эти местные органы управления, и финансовый ресурс. И вот все вот эти э, кандидаты, да, которые прошли по мажоритарным округам, ну, кроме Кирша, да, вот, это очень богатые люди. И тут очень э, большое значение имел личный финансовый ресурс. Ну, то есть подкуп избирателей, Или прямой подкуп, или косвенный, за счет обещаний, решить проблемы и так далее, и тому подобное. Вот как с этим бороться, ну, это надо очень хорошо подумать. Все-таки у нас, э, скорее всего, просто надо отменять эту хотя бы да. вот эту, э, да, нет, это... ограничение финансовых возможностей. Это невозможно, понимаешь, как... Он же может пообещать что-то, оно не... обещание это не фиксируется. Вот, а у нас люди привыкли, вот по тарке когда голосуют, вот, а что мы за это будем иметь? Да? Вот по подъезд вот мы за тебя голосуем. Ну, вот буквально обращение к кандидатам. Вот такие, значит, просьбы, требования. Вот. Ну еще что? Еще э, этнический фактор надо учитывать, или это национальный фактор. Дело в том, что в Харькове большой процент населения составляют те лица, которые ну, приехали в Харьков в Украину э, в последние годы советской власти. У нас в конце 80-х годов в Харькове э, было вакантных на заводах 65 тысяч рабочих мест. И вот эти места они заполнялись выходцами из России, которые сюда приезжали, все-таки у нас было лучше с продуктами, вот, и они еще не ощущают себя, они формально являются гражданами Украины, а они не ощущают, они больше вот интересуются Россией, они сочувствуют Путину, и это довольно такие вот, особенно в городе Харькове, такой приличный массив ректората. Вот законе еще. О каком законе? Ну, по которому голосовали. Нет, ну понятно, что надо было изменять закон, а как это изменить нельзя. Значит, та рада была не совсем дееспособная, вот не удалось продавить. Вообще-то я считаю, что надо было сразу поставить, когда изменяли Конституцию, а Конституция там была основана на пропорциональной системе, потому что только фракции формируются, вот, и надо было их в паре в -то, менять, менять значит, Конституцию и сразу же менять, возвращать старый, старый избирательный закон. Да? Но этого не сделали и потом уже значит, не удалось. Ну, видите, Вообще, конечно, проводить выборы... Ну, еще одна особенность, может быть, главная особенность, что эти выборы проходили в условиях войны. Вот. Ну, я так смотрел, что редко, редко вообще в условиях войны проводились выборы. Например, Великобритания, да? Там пять лет избирается палата общин, да? Вот. Так вот, в 35 году избиралась, а в 40-м не избирался. А потом только в 45-м. То есть, во время войны они выборы не проводили. Создали конституционное правительство, и вот только После окончания войны провели выборы. Вот. Но нам надо было э, дать легитимность этому, поэтому вынуждены, ну, и, тем более, что тот уже был недееспособен в парламент. Вы помните, как они голосовали, как они собирали этих э, депутатов, чтобы кворум был, сколько расставилось. Тут, видно, была такая ну, необходимость. Да?